Здравствуйте, в эфире «Тема дня». Гости программы Олег Елисеев, член наблюдательного совета парусной федерации Одесской области, и Экрем Эмлиха, президент Стамбульского офшорного яхт-клуба. Здравствуйте. Федерация парусного спорта известна постоянными регатами, это не новинка, и каждый год проводится несколько соревнований. Олег, но в этом году одесситов ждет очень яркое событие, событие международное, и не только потому, что там будут участвовать представители разных стран, уровень совершенно другой. Вот расскажите, что это будет? Да, вы абсолютно правильно заметили, что это будет по-настоящему международное событие, так как действительно организаторами этого события International Black Sea Championship являются три страны. Это Турция, Румыния, Украина, а также участвуют яхтсмены и лодки, экипажи из Болгарии. Это действительно будет очень яркое событие, потому что на сегодняшний день по предварительной регистрации для участия зарегистрировались 112 экипажей. Это примерно 1000 участников. То есть 1000 участников мы ждем в Одессе здесь в августе месяце. Пожалуй, это будет, наверное, самый яркий ивент, который вообще в туристической индустрии Одессы, в общем-то, случается. Да? То есть такие как бы на 1000 участников события, это не сильно часто происходит. Олег, я бы хотел уточнить, а соревнования входят в календарь международных событий? Безусловно, данное соревнование включено в календарь международных событий и классифицируется по двум мерительным системам IRC и ORC Rating Systems. Соответственно, будут включаться как для рейтинга эксменов. Эти результаты этого события будут также учитываться. Мы очень долго шли к организации международной, действительно по-настоящему международной регаты Кубка Черного моря среди стран, которые имеют отношение к Черному морю, собственно говоря, акватории Черного моря. И фактически сегодня мы говорим о том, что мы начали работу, плодотворную работу по уже реальному проведению данной регаты. И я безмерно благодарен турецкой стороне в виде Стамбульского офшорного гоночного клуба, Министерству иностранных дел Турции, которое, собственно говоря, вышло с предложением на Министерство иностранных дел Украины, а дальше администрация президента уже подняла это знамя гоночного яхтинга в Черноморском регионе. Это говорит о том, что мы, как страна Украина, достаточно состоятельны в проведении подобных мероприятий, и мы постараемся это оправдать. Ну, собственно, у меня вопрос тогда к турецкой стороне. Крем, почему вы выбрали Одессу и Украину? Одесса и Стамбул всегда славились добрыми партнерскими отношениями, и будущие соревнования будут посвящены как раз столетию дипломатических отношений Украины и Турции. Одна из регат, главная гонка Стамбул-Одесса, также будет посвящена этому юбилею, и подготовка к этому мероприятию идет на очень высоком уровне. Задействованы Министерство иностранных дел обеих стран. А ваш клуб участвует? Да, наш клуб входит в команду соревнующихся. Кроме того, участие будут принимать, конечно же, Украинская ассоциация и румынские спортсмены. Сколько будет спортсменов участвовать? В Босфоре будут проходить 2 гонки. В целом в них примут участие 50 лодок. Это основной костяк соревнований. Если же говорить обо всех гонках, то их участниками суммарно станут больше 100 лодок. Из-за формата гонок и класса яхт участники будут распределяться по разным гонкам. Это требование соревнований. Разные классы, разные гонки, чтобы все были в равных условиях. Олег, и вы сказали, что уже больше 1000 участников зарегистрировалось. Мы можем наблюдать вот этот процесс регистрации, как и в прошлые разы, и саму гонку онлайн мы сможем наблюдать? Окей, это очень отличный вопрос. Регистрация на текущий момент открыта на главном сайте этого мероприятия. Это сайт blackseachampionship.com, а также на сайте проекта sailracers.com. Действительно, можем наблюдать за ходом регистрации, предварительной регистрации участников. Что такое более 1000 участников? Это более 100 экипажей, в каждом экипаже по 8-10 спортсменов. Да, конечно,
все средства и GPS-трекинга, и наблюдения за ходом гонки будут задействованы. И в хороших, добрых традициях IT-инноваций мы, конечно же, будем поддерживать это мероприятие. На текущий момент идет обсуждение такого документа, как Notice of Race, гоночная инструкция, положение о регате. Его драфт-черновик уже доступен для ознакомления, и зрители и яхтсмены могут читать на сайтах данного мероприятия. Ну а дальше уже спортсмены будут принимать самостоятельные решения, взвешенные решения об участии, я думаю, все-таки об участии в этом мероприятии. Ну, действительно, мероприятие получится очень высокого уровня, и хотелось бы, чтобы все одесские яхтсмены были охвачены. Так и вот здесь вопрос, соответственно, а кто может принять участие? То есть это должен быть высокий профессиональный уровень или не обязательно? Нет, не обязательно. Было сказано о том, что гонка, давайте поговорим вообще о том, из каких частей будет состоять данная регата. Что, собственно, будет происходить? Собственно говоря, да. Данная регата стартует в Стамбуле, и начинается в Стамбуле и имеет два этапа. Два этапа официальных и один неофициальный. Вот первый неофициальный этап — это, собственно говоря, маршрутная гонка турецких и болгарских яхт с Босфора в Эфория, Констанца, румынская Констанца. Собственно говоря, с порта Эйфория Констанца начинается первый официальный этап International Black Sea Championship. Это маршрут Констанца-Одесса. В этом маршруте принимают участие лодки Турции, Болгарии, Румынии. В рамках этого этапа Румыния проводит отдельный чемпионат Румынии по крейсерскому парусному спорту. И это касается лодок, у которых есть квалификация гонок в открытом море. Не у всех парусных яхт есть разрешение на гонки в открытом море. Для тех лодок, которые не имеют соответствующего разрешения для гонок в открытом море, будут проведены в рамках данного мероприятия отдельные гонки внутри береговой зоны. Это будет действительно зрелищное и красивое мероприятие. Соответственно, во всех городах портовых, где будут проходить основные этапы мероприятия, будут проведены такие гонки. Итак, стартует первый этап Констанца-Одесса, это 180 морских миль. Финиш на траверсе, предположительно на траверсе Ланжерона в Одессе. Далее стоянка, отдых яхтсменов после длительной гонки. На следующий день подготовка яхтсменов, и через день стартует иншорная гонка. Это иншорная, значит, береговая гонка, в которой могут принимать участие абсолютно все одесские яхтсмены. То есть неважно, у них в какой квалификации, не будет важна. не подготовка, какой технической квалификации допущены их лодки, они могут принимать участие в береговой гонке. Желание. Главное желание. В парусном спорте вообще изначально, как и в любом спорте, главное желание. И совершенно точно важно понимать, желание определяет результат. Результат возникает с опытом, да? Приходит настоящий результат. Участие в регатах — это опыт. Поэтому тем, кто Олег, и мы вернемся еще к гонке. Мне бы хотелось уточнить один момент, поговорить немножко о яхт-клубе турецкой стороны «Экрем». Яхт-клуб ваш работает только с профессионалами или, как и наш одесский, и с детьми, и с непрофессионалами? Нашему клубу 7 лет, и мы, так же как и Одесская федерация, работаем с разными спортсменами. Особая гордость нашего клуба — нам удалось стать обладателями и представителями лодки рекордсмена. Мы гордимся судном, которое побило рекорд
рекорд по скорости. Эта яхта также примет участие в регате «Стамбул-Одесса». Следует также отметить, что мы специализируемся на офшорных программах интернациональных гонок. Именно для таких соревнований, как и наши одесские коллеги, мы готовим и детей, и юниоров, и в том числе непрофессионалов во взрослых возрастных группах. Олег, вы сказали, что такие мероприятия, такие соревнования – это прекрасный повод получить опыт дополнительный. Конечно. Одесским спортсменам нужен еще опыт, Смотрите, чтобы в международный такой рейтинг попасть? вы знаете, опыта много не бывает. И каждый следующий шаг в получении опыта открывает новые горизонты, и ты узнаешь, что ты, оказывается, ничего не знаешь. Да? То есть это как учиться. Ты никогда не перестаешь. Тем интересен парусный спорт. В принципе, процесс обучения здесь бесконечен. Тем, кто интересно море, тем, кто интересна морская навигация, тем, кто интересуется парусом, безусловно, это нужно. Безусловно, я не буду убеждать, нужно это или не нужно абсолютно всем. Каждый капитан, каждый член экипажа, каждый яхтсмен вправе самостоятельно принимать решение участвовать в подобном мероприятии, в этом мероприятии. Но это, пожалуй, действительно одно из редких парусных событий в парусной индустрии Черного моря, которое мы можем наблюдать. Фактически подобных мероприятий за последние 25 лет не было точно. Да? А с участием такого состава стран, так, по-моему, и не было никогда. Вот здесь я не буду утверждать. У каждого свой путь, и одесские яхтсмены, те яхтсмены, которые представляют парусную федерацию Одесской области, выбирают участие в этой регате, и это очень здорово. А вы предоставляете эти возможности, собственно. Экрем, вы приехали сейчас, хотя гонка будет проходить аж в августе, кажется, так много еще времени. Какие вопросы вот в этот приезд основные вы обсуждали? Наш яхт-клуб уже давно сотрудничает с Парусной федерацией Одесской области. Мы сумели выстроить надежные партнерские отношения. И сейчас мы всесторонне готовимся к августовским серьезным соревнованиям. Впереди еще несколько месяцев, но это только так кажется, что время еще есть. Работы очень много, и много организационных и непосредственно спортивных вопросов. Но это наша задача, и мы с ней справимся. А еще я хочу пригласить украинских яхтсменов принять участие в гонке. Участники регаты смогут получить колоссальный опыт и познакомиться со стамбульскими коллегами, румынскими и болгарскими спортсменами. Также я бы хотел пригласить одесситов стать зрителями столь важного для Украины и Турции спортивного мероприятия. Ну и, конечно, стоит добавить, что организация подобной гонки требует большого усердия, большого внимания и большой предварительной работы. И оргкомитет International Championship начал уже работу свою. Олег, в заключение, как можно зарегистрироваться и когда будет гонка, давайте напомним. Зарегистрироваться можно двумя способами. На сайте internationalblacksea.com и на сайте saverracers.com. Гонка состоится с 9 по 18 августа. Спасибо большое за беседу. А я напомню, в гостях был Олег Елисеев, член наблюдательного совета Парусной федерации детского спорта, и Экрем Эмлиха, президент Стамбульского офшорного яхт-клуба.